Buenas Здравствуйте, дорогие tardes, друзья. queridos amigos. Интересная у нас Hoy тема tenemos un tema сегодня. bien interesante. Галина Galina Кузнецова, Kuznetsova, ближайшая ученица una Ивана alumna Бунина. más cercana de Iván Вот. Bunin. И, Y por конечно, supuesto, есть ограниченный круг existe un специалистов, círculo de которые profesionales рассказывают que nos нам habla ее de su историю. historia, Тем более, sobre todo что porque su ее historia история se basa основывается en на архивах. los materiales de los То есть archivos. ее Su архив archivo был передан fue Рене Гера, это известный entregado a René человек, Guérin, que es un gran француз, coleccionista и francés он владел y le ее pertenecían las письмами cartas de и все, Galilea что было связано Kuznetsova с y ее todo su наследием. patrimonio. Y por И, supuesto, конечно, мы sacamos la черпаем как бы información информацию también del в archivo архиве de Бунина. Bunin. Архив Бунина Son los это те apuntes записи, que которые hacía вел Iván Bunin, Иван su Бунин, esposa его Vera. супруга Вера Николаевна. Son Это cartas письма, которые que fueron позже entregados a Melissa перенесены Green en la в Universidad Эдинбургский университет, de затем были Edimburgo y переданы después a la в Лидский Universidad университет, de где они Leeds, donde находятся los сейчас в tiene Richard распоряжении Ричарда Davis, Дэвиса, который quien совершенно невероятным образом очень clasifica хорошо increíblemente bien y mantiene сортирует и este patrimonio de поддерживает la literatura наследие rusa. русское. El archivo ruso И en Leeds es muy русский архив famoso, donde Лидса– se это guardan очень documentos y известное место, cartas. где хранятся En документы и algún письма. momento Они fueron в какой-то publicados момент печатались, материалы эти печатались, то есть como печатались tres в tomos que se виде llaman Por boca de los трехдомников, Bunin, например, устами Бунина, donde había где были fragmentos собраны escogidos de los diarios de избранные Bunin y отрывки из de Vera, дневников su Бунина и esposa. Веры Николаевны. Últimamente también se В последнее publican время libros con издаются una tirada no muy книги grande. небольшим Por ejemplo, тиражом. la correspondencia Последняя entre Nina переписка как раз Berberova y Нины Galina Берберовой и Kuznetsova Галины solamente tiene Кузнецовой, она tres вышла в cientos без-10 ejemplares. Son тиражах. cartas que, como И это se письма, supo, которые, как se оказалось, Нина escribieron Берберова durante писала 40 Галине años. Кузнецовой, а Галина Кузнецова писала Hasta ей. hoy Первое es достижение una сорока лет. То información есть это bastante cerrada до сего que se момента acaba de достаточно publicar скрытая con информация, которая comentarios была muy detallados. обнародована. Yo tengo И este там libro, очень lo подробный compré, no комментарий. Вот у son меня есть в estudios книжках. míos, sino de una gran Я cantidad de поняла. То есть gente. это не мои исследования, это исследования очень Estos estudios están многих людей, reunidos, tienen un prefacio, tienen comentarios, которые referencias собраны. a varias Есть там fuentes. También предисловие, existen los комментарии, очень archivos много estadounidenses. Por ejemplo, отсылок voy a на hablar эти de los источники. profesionales que trabajan Есть ahí также американские архивы, y вот в en частности, los я могу últimos говорить о тех tiempos специалистах, которые han работают в descubierto американских muchos hechos архивах и которые interesantes вот за sobre последнее Nina время очень Berberova, que много es una gran representante интересных del siglo de la plata материалов de la о Нине literatura rusa. Берберовой, яркой представительнице Серебряного века. Son profesionales de Дело ambiente в том, что это bastante reducido достаточно en el sentido de que llevan узкие muchísimo tiempo специалисты estudiando la в том obra de смысле, unas что они pocas занимаются на personas, pocos протяжении очень escritores. долгого времени Cuando dan творчеством этих unos людей. То hechos, есть здесь оспорить son что-то очень citas сложно, de тем более, что libros, de когда вот они diarios, приводят son какие-то estudios факты, они muy приводят con muy действительно buena base científica. цитаты ¿Por из qué me he книг, atrevido entonces То есть a это абсолютно sumergirme en научная esto? работа. Но дело в том, Porque что hay когда вот cosas я que a осмелилась pesar del profesionalismo погрузиться в эту son область, потому tendenciosas. что Entonces me gustaría некоторые llamar la вещи, несмотря atención на a este tipo de профессионализм, они cosas. немножко приобретают как бы тенденциозность. Pero Поэтому es какие-то вещи difícil я вот хочу comenzar con обратить ellos, ваше porque внимание. algunas cosas Но pueden как бы с parecerme этим y al поспорить otro все lado de una равно persona можно, que потому ya что lleva одно дело 20 то, что años мне кажется, а estudiando другое дело, algo когда это y научный esto труд basado en buen ведется на протяжении análisis textual. десятилетий, Eso и es он una cosa. La подкреплен otra cosa научным, es вот que таким очень el nombre de подробным Galeno Kuznetsova no solamente текстовым está vinculado al de анализом. Bunin, Итак, это sino, один момент. А por второй ejemplo, момент en los años заключается в 90 том, hubo una что película de имя Alexei Галины Uchitil y Кузнецовой Dunia связано не только Смирnova, с El семьей diario de la Бунина, mujer de él, а в donde свои salía 90-е Galina годы был y dibujó фильм una Алексея imagen muy Учителя и intensa Дуни de ella Смирновой y que es «Дневники difícil de Бунина», borrar. который Entonces estamos en настолько esta ярко tensión en lo очертил que образ realmente Галины podemos Кузнецовой, что decir его sobre тогда el очень было tema, сложно стереть. То есть здесь мы lo que está dicho находимся ya por los как бы вот profesionales en su между vida y таким obra напряжением y того, lo que что мы está dicho хотим ya на эту por el тему cine. сказать, того, что сказано очень большими Existe esta специалистами tensión de творчества los и tres жизни lados. Галины Esto va a Кузнецовой. То ser есть то, что сказано visible. кинематографом. То есть вот некоторые No es posible здесь hablar de manera такое absolutamente напряжение этих трех objetiva. областей, оно Está la очень, imagen de Galina наверное, Kuznetsova, заметно. Вот. А que es говорить совсем famosa объективно, конечно, я думаю, невозможно. То есть вот у por нас el hecho de que en los años выступает образ 20 y Галины 30 Кузнецовой, conoció a Bunin вот, y se mudó, de hecho, con él которая a donde ya известна estaba su esposa. тем, что
En algún momento ella alquiló un apartamento en Passy, знакомится с donde se Буниным, vio и, con собственно, Bunin уже y по ver a Bunina ходу no lo veía como una cosa приключений, normal, pero вот, tuvo que в какой-то момент resignarse. она снимает квартиру в Пасси, El где она с destino, como Буниным decían, le встречается, и regaló Вера a Николаевна Bunin воспринимает эту una историю, ну, alegría само y собой una разумеющееся, но inspiración она al вынуждена с final de этим su vida. смириться. То есть вот ¿Qué это es Galina такая, Kuznetsova? как ¿Quién fue говорится, Galina судьба дарует Kuznetsova? Бунину Vera Bunina повод, apuntó en su diario en достаточную 1929, радость solo en Niza мгновения es в una конце sensación его rara, la жизни. ciudad parece muerta, es Что же domingo, yo такое no he вот salido al Галина malecón porque Кузнецова? me da Кто miedo такая Галина encontrar Кузнецова? a Ну вот conocidos, Вера tengo ganas de Николаевна estar записывает sola. в дневнике в Caminando 29 para la году. estación me di Однодневцы, cuenta de que странное no tengo el чувство. derecho a Город impedirle a Jan кажется a amar мертвым, a без quien le dé la gana просвещения. porque su На amor, la набережную fuente не de su amor es выходила, el боясь Dios. встретить Que ame a знакомых. Galina con Хочется в tal один de день que le провести в traiga alegría. уединении. Идя на вокзал, я вдруг Es поняла, что difícil не имею права comentarlo, мешать Яну любить. de hecho no Какой tiene nada путь? de Лишь comentar. любовь Aquí его se имеет ve источник una в Боге. tensión en Пусть la любит casa de los Галину, Bunin только бы от этой любви было ему сладостно y и este hecho радушно. no se puede ignorar. Ну, здесь Se ha сложно escrito mucho комментировать, sobre как бы, aquello, es algo bien что здесь famoso, комментировать. Здесь вырисовывается pero es определенное interesante вот это hasta qué punto напряжение, y con которое qué создается в доме delicadeza Бунина. cada uno de los Вот, и participantes describe la игнорировать situación. этот факт нельзя. Мы об Galina этом очень хорошо Kuznetsova написано, nació en и это Ucrania, известный факт. estudió en Вот. Но Kiev, здесь, конечно, интересно, до какой степени и как estuvo деликатно casado con un hombre de apellido каждый из Petrov y después участников de событий conocer a Bunin en описывает algún эту momento se divorció ситуацию. Галина y se Кузнецова instaló primero en la родилась на Villa Janet Украине y después в en la Villa 19 году. Belvedere, Петров, это que ее los муж, она Bunin была замужем. alquilaban en И вот Graz. после встречи с Буниным Y ahí она в estuvo какой-то момент разводится 7 с años мужем hasta и 1933, поселяется cuando сначала Hitler на se hizo Вилле con el Жанет, а poder, потом y es на el Вилле momento Бельведер, cuando conoció которые después попеременно de regreso de Suecia a психиатрик Margarita снимает Stepun, в Грассе. con quien И живет pasaría она el там resto de аж su 7 vida. лет. Да, то есть до 1933 года, время, когда Es un Гитлер приходит destino к asombroso cuando власти, una и mujer это тот самый joven момент, когда она встречает после возвращения que из Швеции, она tartamudeaba un встречает poco con Маргариту sus Степун, vestidos которой color она, понятно, violeta y будет ojos color violeta, una оставаться при alumna жизни. То fiel, есть вот una это такой poeta, se convierte удивительный ход судьбы, en когда la молодая acompañante de los женщина, Bunin, y como немножко este idilio en algún momento заикающаяся, немного termina в своих porque фиалковых aparece una платьях с mujer фиалковыми muy глазами, autoritaria, очень la преданная cantante Margarita ученица, Estepun, поэтесса, вот hermana del становится filósofo таким спутником conocido, жизни y семьи ella se Бунина. apodera de la И atención de как Galina, эта идиллия в pero какой-то así момент libera a Vera завершается Bunina de la определенный круг, sensación заканчивается, del потому что engaño появляется y lo очень властная complicado que женщина, había en la певица familia. Маргарита Степун, сестра Bunin известного vivió la русского separación con mucho вот, dolor y le voy которая a как бы вот confesar que cuando lo поглощает leía me внимание parecía этой que él молодой девушки, и exageraba тем un самым она poco освобождает Веру Николаевну от того este hecho de ощущения que Galina lo hubiera dejado обманутости por и una mujer. сложности, которая создалась в их Y en семье. general las Бунин это relaciones entre расставание mujeres воспринимает очень болезненно. И eran даже, вы bien знаете, я cálidas напоминаю, что в o момент, когда я pasionales, читала, pero мне no даже había cercanía показалось, что он emocional entre преувеличил ellos. вот этот No момент, потому traspasaron что ningún Галина límite Кузнецова оставила его que ради ven algunos investigadores. дамы, Bunin вот, но на eliminó самом muchos деле diarios de él отношения между donde hablaba женщинами, sobre конечно, el evento складываются очень y теплые или страстные, la но в основном información на no se эмоциональной había близости. И, publicado, конечно, se там нет вот этого tachaba. перехода грани, Se ve en который unas insinuaciones, muchos опираются некоторые apuntes, исследователи. И o если están Бунин и писал об этом, он destruidas o очень están многие sin элементы publicarse. своей Pero a pesar de уничтожил, esto, a veces вычеркнул. me И parece вообще эта информация, que el которая intento de была в iluminar Лидзе las relaciones estas de una она manera, не de cierta публиковалась, manera, она как бы es un poco зачеркивалась, forzada, то есть pero она sí hubo проступает relaciones entre las dos намеками, mujeres, таким, как бы pero очень многие no записи, era они не, algo даже если definitivo, они были sobre todo entre estas dos уничтожены, они были бы mujeres. не опубликованы. Bueno, Но Margarita несмотря на Estepun, это, мне una mujer как бы иногда intensa, кажется, что inteligente, fue попытка cantante высветить эти y отношения очень conquista явным образом, она тоже надуманная, потому что отношения toda la между atención этими de женщинами Galina. складываются, но они не Galina складываются вот в такой es una страстно persona que por un lado окончательной tiene форме, mucho особенно вот respeto между y por нашими otro lado героями. tiene un Итак, Маргарита encanto Степун, femenino muy вот она grande. яркая, Impresionó mucho a умная Bunin con su juventud певица, и y se она considera завоевывает в некоторой степени абсолютно entre los внимание Галины. partidarios de Галина Bunin
que ella no era una persona muy С одной profunda en стороны, comparación con удивительный, с Cine de другой Gipios o стороны, Kumbunin вот mismo. у nее есть определенное Ella era una personalidad más bien образование. То есть, humilde, pero конечно, cuando uno своим empieza a образом она leer su производит на меня narrativa очень большое y впечатление. cuando ve su vida y Принято obra, считать, наверное, среди tiene ya otro cuadro. соратников Бунина, что она не Vemos una была очень persona глубоким que se человеком. То есть desarrolla как по muy сравнению с Зинаидой creativa. Гиппиус или по Nina сравнению с Berbero, самым por Буниным, ejemplo, la она была как бы correspondencia скромной de Galina персоналией. Kuznetsova Но ilumina muy когда вы bien a начинаете Galina читать ее Kuznetsova. прозу, и когда вы Y ella y интересуетесь Margarita ее Estepún se жизненным instalan путем, конечно, получается какая-то primero en la villa определенного de рода los совершенно Bunin другая картина. То y есть как después строится se человек в своем marchan y восстановлении, después de su ida мифическая empieza la личность в ее guerra восстановлении. Нина y ya Берберова, que Marga era здесь judía, проливает y очень tenían большой miedo свет de на quedarse en образ самой París por el Галины miedo a los Кузнецовой. alemanes. А с Маргаритой Степун Regresan y они Bunin las recibe, a pesar de su обосновываются resentimiento, a pesar de que сначала Galina lo на hubiera вилле insultado Бунина, públicamente con el hecho de que вот, а haya в elegido какой-то otra момент они persona уезжают, en esta и situación tan после их отъезда contradictoria. Otra начинается vez война, después se и marchan поскольку a los Марга Estados Unidos, a Nueva еврейского York, происхождения, и в y Париже это después очень a нравится, Alemania, a потому что Dresde, немцы будут Múnich. Маргу Están преследовать, они enterradas en возвращаются Múnich обратно к Бунину, и casi en Бунин la их misma принимает tumba. в своем доме, несмотря на Siguen всю editando поддержку, los libros когда de наша Nina Галина Berberova y публично también los libros de оскорбляет его Bunin тем, mismo. что она выбирает другого Su человека, да vínculo еще con это Bunin nunca es такая perdido. двусмысленная Lo ситуация. que pasaba en el После sur de этого Francia, они уезжают в какой-то момент в lo que Америку, в pasaba en Нью-Йорк, aquella villa de а los потом они Bunin, перебираются в está Германию, Дрезден, потом descrito Мюнхен. Они en похоронены la в obra Мюнхене famosa El в diario de одной Grasse, могиле. Они продолжают редактировать por el cual es эпохи Нины sobre Берберовой. todo В какой-то famosa момент и главной книги Kuznetsova. Y Ивана ahí de Петровича, manera то есть они poética expresa todo lo que ve y связь с siente. Буниным не теряют. Y después fue muy Вот criticada por то, aquel что diario происходило porque на юге omitía muchos Франции, detalles. то, что Berberova iba a происходило criticarla вот на вилле drásticamente por Бунина, eso. Le это preguntaba por описано qué в no era funcional su в narrativa, знаменитом porque no veía произведении causas y «Градский дневник», в consecuencias. котором Kuznetsova больше всего Галину crea Кузнецову una известно. especie Вот de она пишет aura «Градский дневник», y где она в omite очень detalles поэтичной importantes манере por излагает все то, respeto что y она видит и porque, чувствует. И como ella потом misma ее за это decía, дневник su очень alma era критикуют, funcional потому что y она no очень le многие permitía poner los подробности puntos sobre los упускает. is. Вот Нина ¿Cómo Берберова, она просто escribe? будет обрушиваться De su 9 на de mayo, Галину Gras, Кузнецову и llevo говорить, 3 semanas aquí почему у вас sin проза hacer nada. непрофессиональна, почему He вы ничего escrito nada más эмоционального 2 не видите, poemas y nada de причинно-следственные narrativa. связи. Camino, miro Она alrededor, создает me такую prometo disfrutar de определенную la belleza ауру, de lo que me rodea y después и trabajar y упускает очень escribir, важные pero no подробности logro по ni причине disfrutar. уважения, по причине того, что, как Jardines она говорит, у desiertos меня que hacen функциональная terrazas душа. alrededor de nuestra То есть vida моя me душа не atraen позволяет sobre мне todo ставить точки над «и» в platónicamente. каких-то Entro моментах. corriendo ahí Вот por un так она cuarto de пишет про hora свой y знаменитый de «Градский regreso дневник». a casa. 19 Pero мая camino Грасс, mucho живу здесь delante de почти la 2 villa недели, а y дела no это puedo дело не dejar de mirar делает. el valle Написала всего que 23 está bien поэм, abajo прозы же никакой. Все en la хорошо orilla del смотрит mar вокруг, y que обещает es себе azul. насладиться красотой En el окружающего как можно horizonte las полнее. montañas Потом находит salvajes писатель, por но donde даже насладиться до vagondeábamos pasando. конца не Algo удается. bien literario, con la Пустынные sensación сады, del sur de террасы, Francia, лежащие вокруг нашей виллы, transmitido de минимальный, manera muy по exacta. большей Aquí se части ve la influencia платонический. poética y Забегаю туда на narrativa de четверть часа, Bunin. взгляну и назад в дом. Зато часто Un día хожу de по calor крытой magnífico, площадке el mar перед se ha виллой, acercado, está en el чтобы horizonte como un не humo насмотрюсь azul, на долину, alegrando лежащую los ojos. глубоко El внизу, cielo está azul por la у abundancia de la самого luz y моря, un и нежно conífero frondoso en зеленеющую este на luz y горизонте azul горы es какие-то hermoso. горы, в Después которых del, сверкает самопосад. Очень такая del литературная desayuno проза, очень y yo охватывающе estábamos en охвачена sillones de этим tela bajo una ощущением Южной palmera Франции. y hablábamos de la Очень передано literatura, de lo производить que se влияние Бунина и necesitaba para его ser un escritor de поэтического или verdad, una прозаического стиля conversación con el в очень escritor que se заметно. recrea en Знойный el diario de пепельный день. Kuznetsova. Море Vera Bunina сдвинулось и comentaba лежит на горизонте los полным momentos en голубым пятном. que Так что это очень Marga весело. y Несколько Galina se мело от habían обилия conocido цветов. después de que И a Bunin le хвойное fuera otorgado раскидистое el дерево premio на этом свете Nobel en лазурит ужасно. 1934, После завтрака я и un я año después de haberse лежали conocido ellas. Marga lleva в 3 semanas полотняных aquí, me креслах cae под bien, puedo подталым hablar con ella de todo, зноем tiene и una разговаривали о amistad elevada con литературе, о том, Gala. что Gala está надо extasiada y писать la cuida con настоящим muchos писателем. celos de Вот такая todos беседа с nosotros. писателем, которая Aquí
es остается imposible Кузнецовой. Вера discutir la Николаевна opinión de Vera, комментирует вот те моменты, когда porque Марк excepto Ципун и Галина Berbera, Кузнецова quien la caracteriza встречаются como una после mujer присуждения tonta, Нобелевской премии. Это 1934 год. la opinión de То Vera есть вот Bunina через год es после того, как intocable. Галина Кузнецова Empieza la с tensión, Маргой pues, знакомится. Марга у нас третью неделю. por un Она lado, нравится мне. Vera Можно с Bunina нею говорить обо всем. С Галей у нее sufre, повышенная дружба. Галя по pero ella поистине describe con mucho оберегает ее detalle от toda la зеркал. historia Ну вот intentando здесь explicar qué está как бы pasando. совершенно невозможно, No конечно, habla de lo спорить с que мнениями debe la Веры salvación Николаевны, en потому esta что situación, pero la считается, actuación ну, кроме Margarita Нины Берберовой, которая даже называет ее очень глупой женщиной, es вот, и inspirada y как бы, positiva. конечно, Marga мнение Веры es muy Николаевны, оно не complicada, sigue оспаривается. Vera. Creo Но que дело tiene в un том, что carácter здесь вот как бы difícil, es начинается такое ambiciosa, определенное vanidosa, напряжение, de и una вы opinión muy видите, buena de sí что misma, de Fyodor с Stepun y одной toda стороны, su Вера familia, pero Николаевна, conviene muy bien a конечно, nuestra casa, очень сильно influye bien переживает, con но su вот она эту tranquilidad. историю Y Jan, que se van, описывает досконально, empezó a подробно, resignarse a los eventos, por пытаясь ejemplo, объяснить, por lo что menos тут en происходит. apariencia, es И, del 14 de junio de конечно, она не говорит о том, 1934. что она видит в No этой hay ninguna ситуации alegría en спасение, но casa, Gale no puede отношение encontrarse a sí к misma, Марге se у нее, pelea con конечно, Jan. Marga está aquí también, el показано 8 de как julio del mismo año. такое Luego, вдохновенно положительное. no están bien las cosas. Марга Gale está довольно a punto de сложна, irse, su продолжает Вера adoración por Николаевна. Я Marga es думаю, это ее rara. трудный характер. Она Si Jan самолюбива, tuviera честолюбива, carácter, no le очень высокого hablaría a мнения о Gale, ni себе, siquiera. о Федоре Степуне и всей семье. Pero él no К puede нашему дому она ocultar el приходит. resentimiento, la На всех sorpresa y хорошо tienen действует ее conversaciones спокойствие. desagradables Ян y как-то se dicen de неожиданно todo стал como esto покорно suele относиться к pasar. событиям, по 11 de крайней мере, julio. по внешности. Marga se Дома у fue, нас Gala они la от acompañó hasta 14 и Marseille, 34 года. 23 de Дома у julio нас del mismo año. нерадостно. Галя как-то не найдет себя, ссорится с Яном, Para он с comparar, ней. Маргу у нас 8 como lo января ve 34 Iván года. Boone, Ну вот están los apuntes de él, далее. В доме у нас все de 8 de хорошо. marzo, 6 Галя de того julio, 15 de гляди, agosto. влетит. Ее обожание Y Марги какое-то странное. Если бы у Яна dice que la была situación выдержка, es то он triste. La это время conversación не con стал бы G, даже con с Gala, Галей le dije, nuestra разговаривать. cercanía espiritual ya terminó, А он не pero мог ella como скрыть si обиды, nada. удивления, потому Este выходят tiempo terrible dura неприятные sin fin. разговоры, во время которых, как это Anteayer, нередко en una бывает, noche de говорят друг luna, другу лишнее. Marga 11 июля hizo un 34 escándalo en el года. jardín. Уехала Amar es Марга, Галя creer. ездила ее Unos провожать meses до después, Марселя. en el diario de Vera, 23 июля tenemos la 2004 sentencia года. sobre Kuznetsov y Stepun. Ну вот, Unen sus чтобы vidas. сравнить, Son de mundos к completamente этому distintos, относится pero Иван es Алексеевич, вот también la просто fuerza de вывели esta записи unión. La estancia de Gala en 8 nuestra cara Бунина, era una cosa 8 de марта, diablo. 6 июля и 15 Aquí августа. И vemos вот pues la sentencia цитирует, de cómo конечно, sigue la vida. положение вещей Cuando le печальное, estoy да. contando esto, Разговор с Г. es como si tuviera Я también la ей, наша situación душевная de близость que entro en un поручена. territorio que Юху no не me повело. Без corresponde. конца длится страшно тяжелое для Existe esta меня время. opinión, bueno, es mi Позавчера в opinión, лунную ночь de que Марга solamente tenemos que устроила ver las целый obras de los скандал. escritores y no su Любить vida, pero значит muchos верить. representantes de Через los несколько archivos месяцев в дневнике Веры Николаевны no выписан ven как бы los datos окончательный biográficos. Pero en приговор este caso concreto, Кузнецову и el diario Степун. de Они Bunin сливают está en el свои жизни, до extranjero чего они y se из разных ocupan миров, но это залог los buenos ревности. profesionales de Пребывание este Гали в diario. нашем доме было Estos одно. datos se han То есть вот здесь publicado, такой pero определенного yo no quiero рода contarlo aquí como detalles приговор, a lo да, вот mejor как эта morbosos, жизнь sino como un складывается. И вот hecho que ha я в какой-то influido момент, когда mucho вам это en las рассказываю, biografías de ну, estas как будто у меня personas. тоже ощущение, что я вторгаюсь не совсем Y на por eso свою uso las территорию. То есть, citas конечно, есть exactas. вот такой взгляд, Me который gustaría правильный. transmitírselos. Собственно, это мой взгляд, что Cuando надо en рассматривать только 1939 литературные Kuznetsov y произведения. То есть Stepun многие regresan a Graz y viven представители ahí hasta архивов, abril de они или ученые, они не 1942, смотрят на fue биографические porque какие-то данные. Вот. Но Marga поскольку вот в этом y конкретном Galina случае дневник Бунина tenían находится за miedo de границей, que поскольку им занимаются habría люди, которые persecución por parte подходят de к los этому очень nazis. профессионально, вот эти все данные, Bunin они las получили recibe, las открытость. acepta con Поэтому el мне бы не corazón хотелось abierto здесь y les permite vivir рассказывать ahí. это как вот такие какие-то подробности, но это вот Y такой viven факт, durante который 3 años ahí. повлиял очень Después сильно trabajan en la на ONU en los Estados биографию Unidos этих y людей. con После mucho того, как какие-то detalle определенные en el libro de la точные correspondencia цитаты, entre мне Berbero y хотелось бы Kuznetsova что, как бы se вот describe que fue una привести vida muy для вашего difícil. Hay unos сведения. detalles, Да? por ejemplo, sobre Значит, cómo когда Marga в se 1939 году permitía Кузнецова muchas и Степун cosas, вернулись se в Грасс и прожили compraba там до апреля 42 un carro года, lujoso это произошло, как я y вам Galina сказала, в parece причине que того, se что и limitara Марга, muchísimo. и
y su Кузнецова, они destino después боялись, no что es tan будет определенного romántico. рода преследование со стороны Otra vez le тех voy a высоких decir que me фашистов. parece Вот. que И Бунин их su принимает, то есть он atracción принимает их со mutua, всем sus открытым сердцем, relaciones, вот, и он разрешает aunque им fueran жить, llamadas и de они cierta живут там manera en еще, sus как diarios, вы видите, no 3 года. eran Потом они de работают verdad в así, ООН в porque la США, soledad и вот que очень experimentó подробно Galina в этой книге, Kuznetsova, где опубликованы la письма soledad sin familia, Берберовой, Кузнецовой, Кузнецовой, sin la Берберовой, вы posibilidad увидите de о том, как было непросто в inclinar одном, la и там даже cabeza. такие подробности о том, что Para ella, Марго el как-то haber себе conocido a una позволяет mujer многие fuerte вещи, fue como una она salida, no es покупает algo erótico que nos estamos машину pensando, дорогую, вот, sino а Галина, она как будто бы вот смотрит на них, un она себя sumergirse ограничивает, она не de дает manera себе emocional свободу, en то есть otra persona. Es дальнейшая algo судьба, por она не el que столь es famoso el романтична. siglo de la plata. И Por вот, ejemplo, и las еще historias de последнее, Marina ну, Tsvetaeva a mí мне también me кажется, parecen что вот forzadas, их o la взаимное historia sobre притяжение, их Sofía Parnov, que взаимные fue algo взаимоотношения, de даже если они mujeres muy названы jóvenes. Y las определенным образом в generaciones дневниках, venideras de los они investigadores таковыми не были, потому que что estudian muy bien был los один русский, в diarios y las котором cartas, оказалась lo Галина ven de manera Кузнецова muy до falsa. Eran одиночества, relaciones entre dos как mujeres, бы de без verdad, семьи, без определенного вот такой pero a возможности nivel преклонения de una голову, вот salvación для ее mutua. такой не No совсем había сильной натуры una быть intimidad выходом que стало siempre se знакомство с insinúa. сильной женщиной. То Bunin есть lo это vivía con mucha не те preocupación, истории эротического toda плана, esta которые мы всегда situación de la рисуем, а это вот separación такие en sus diarios y эмоциональные, cartas. возможные погружения в другого человека, которым Серебряный век очень славился. Escribía И как бы con mucha читая crítica lo que estaba современные pasando. Otra французские fuente de la книжки, información показалось, es что René истории Guérin, про Марину coleccionista Цветаеву, del они тоже patrimonio надуманы, ruso, потому что que вот ve здесь a история Galina Софьи Парнок, Kuznetsova это en вообще Francia юношеская история. То есть мне кажется, что последующие y él поколения escribe el исследователей, artículo вот, donde хотя они dice que досконально исследуют письма и al final de дневниковые su vida записи, ella empieza они a parecerse más y más воспринимают это a все Marga противоположным образом. То есть это y были entonces le son взаимоотношения между этими entregadas sus двумя женщинами, но cartas они были y как de бы под hecho es заложником propietario взаимного de la спасения. parte Не было del там такой archivo que se quedó de близости, о Galina которой Kuznetsova. нам все время Otros investigadores ученые contemporáneos, намекают. Вот Бунин сильно переживает una de las по figuras поводу claves es расставания, Olga по повоdu Demidova, вот этого escribe el положения. И prefacio вот para el в diario de письмах, в Graz y дневниках, se как бы вот publica en один из тех людей, 2009. который, наверное, очень Hay слишком яро varias пишет о том, publicaciones. что Ella es происходит. И вот una как investigadora бы que nos другим источником descubre информации otra является mirada Рене hacia Герар. Это Galina как раз tот Kuznetsova, коллекционер русского hablando наследия, de que который fue потом una во Франции personalidad muy встречается часто с Галиной intensa, a lo mejor Кузнецовой. no tanto como Вот, Nina и, Berberova, pero собственно, sí он и muy говорит, especial, пишет эту y no estaba en статью, la sombra de где Bunin он para nada. говорит о том, Y что Olga Demidova publica в конце la жизни Галина correspondencia Кузнецова очень entre становится похожа на Kuznetsova Маргу. y Вот, и Berberova, к нему переходят ее de письма, la que ya he вот, hablado и y a la он que vamos a становится фактически acercarnos. владельцем La той части correspondencia архива, se publicó которая hace poco tiempo остается от Галины Кузнецовой. y Вот, ahí и Olga современные Demidova исследователи, hizo вот un очень trabajo одна из colosal de ведущих análisis исследовательниц con творчества mucha Галины precisión y Кузнецовой, это Ольга meticulosidad. Демидова. Habla de Она esta пишет вступление к dinámica de la Гразскому дневнику, correspondencia de который dos mujeres издается в escritoras. 2000 году несколько раз. И она как раз является тем Acabo de исследователем, sumergirme en которая estas citas. Ahí se открывает ven, нам se как бы другой entienden las взгляд на Галину relaciones entre estas Кузнецову, dos говоря figuras. о ¿Por qué es том, что это asombroso? была очень Porque el nombre de Galina яркая Kuznetsova личность, siempre como если не que столь estuviera cerca яркая, de как Нина Bunin. Берберова, но, по крайней мере, очень Siempre самобытная fue личность, и что она была вовсе не una в тени figura que no daba la Буниным. И, собственно, oportunidad Ольга Демидова de издает una vida personal, algo que переписку между estorbaba, Кузнецовой и una Ниной reflexión Берберовой, вот, о pálida которой я de вам sus говорила, propios и к которой мы с sentimientos y вами su trayectoria подойдем. И вот creativa. переписка, Esa она, dualidad по es bien моим obvia. Olga познаниям, Demidova habla и, muy bien конечно, en su prefacio de там que no fue Ольгой así Демидовой проведен y колоссальный dice que такой el diario анализ. de Она Graz очень-очень аккуратно, дотошно es una obra рассказывает bien об этой diplomática, динамике fina. La переписки correspondencia es двух una писательниц. investigación Вот, entera, и un вот я buen сейчас подробно, intento. опять-таки, погружалась в эти цитаты. Вы Y там se ve el progreso de можете cómo Berberova y понимать Kuznetsova empezaron a tener взаимоотношения между amistad y llevaban двумя 40 фигурами. años Почему это escribiéndose удивительно? Это para el удивительно, final. потому что имя Галины Кузнецовой, Primero оно se veían всегда en было Francia, привилегийным. cuando Она Berberova была всегда visitaba a таким los Burin con образом, который Hodasevich. не Después дает возможности, как бы intercambiaban писателю известному,
algunos aspectos muy secretos, íntimos. En algún momento empezó a terminarse la amistad porque como considera Demidova, que como se ve por las cartas, Россия. То есть вот ее двусмысленность, она очевидна. И Бунин, Berberova конечно, очень ярко se aleja высказывает в de своем Bunin, выступлении, что это не lo совсем так, и critica говорит о том, что это públicamente Графский дневник y él la critica a ella y la дипломатическое, acusa тонкое, del интересное colaboracionismo, произведение. Но de эта переписка — это cooperar тоже con los целое nazis, que исследование, es тоже una целая acusación попытка, tremenda, потому что pero para decirlo здесь прямо целая al как бы cien por прогрессия. ciento, Нина la gente Берберова, скажем, utiliza los archivos истории, как они estadounidenses. Vamos a llegar начинают todavía a свою дружбу, aquello. которая длится аж Ya 40 hemos лет. Они dicho en 40 cuanto лет a Berberova переписываются. que es И algo bien сначала они видятся contradictorio. во Por un Франции, lado, когда habla Нина de cómo Берберова fue приезжает invitada a с Gestapo Буниным с y le Ходосевичем, preguntaba а si era потом они masona. обмениваются самыми вот Y такими hay, секретными ah, какими-то hay душевными testimonios de que la моментами. В habían какой-то rapado момент y ella это tenía как mucho бы miedo de сходит, los наверное, на alemanes. нет, Y por otro lado, потому что, hay algo как obvio. считает Cuando los семья alemanes estuvieron en Демидовой, París, как бы no era это una из fuerza писем, terrible que потому nos что estamos imaginando. La он mitad de los emigrantes обводит rusos Нина no Берберову, apoyaban el Ивана Бунина, да, nazismo, она его pero публично estaba muy en критикует, contra del poder Бунин soviético, entonces критикует veían en los Берберову и alemanes обвиняет ее в том, что она una especie поддерживала de inspiración. No нацизм, era да, в tan terrible como коллаборации. nos И parece вот это desde el punto обвинение de очень vista de hoy. сильное, Ella и no apoyaba el чтобы об этом nazismo, сказать сто pero процентов, здесь no тоже los veía привлекаются como американские algo архивы, мы terrible, сейчас дойдем до этого que era момента. como los veía Вот. Bunin. Y fue Но мы с unos вами уже puntos говорили в случае с conflictivos Ниной de Берберовой, por что qué это Bunin ну, как y бы Nina плохо до Berberova конца, потому что, с se одной pelearon, стороны, она рассказывает, как como ее se ve en вызывает sus гестапо, cartas. вот, и как говорят в масонка, она Kuznetsova y говорит в Berberova масонках, siguen но потом teniendo есть correspondencia. записи, в Aquí hay которых una вы cita видите, что que они se в refiere a какие-то los cuidados y обиды los regalos de вкалываются, что она Berberova. очень боялась вступить с ней в Envía a ссору. Marga y А с Galina другой unos стороны, есть regalos. такой момент очевидный, что Y Galina Kuznetsova как бы comenta, когда gracias немцы пришли в por Париж, la то они voluntad не были той incansable de hacer страшной nuestras силой, vidas un poco которую más вы себе dulces. Ninguno de представляли. То nuestros есть conocidos enemigos помимо ha pensado en эмигрантов esto, русских, aparte они de не usted. поддерживали фашизм, Pregunta, они por ejemplo, por las поддерживали tallas de la ropa. против Igual Советов Tsvetaeva menciona la немцев ropa en и sus мечтали cartas. найти в них En aquel какое-то определенное momento su vida era llena de творческое necesidades y вдохновение. То estos есть это не detalles было так poco страшно, как это poéticos son muy звучит на данный importantes en момент, потому что realidad она, y nos естественно, не dibuja muy bien la поддерживает época. Aquí нацизм, но está она la не portada del libro de восприняла la их таким correspondencia de ellas dos страшным en los образом, años как, например, воспринял 20-60. Бунин. То есть вот это было одним из Las investigaciones источников sobre вдохновения, las почему relaciones de Бунин Bunia de и Berberova, otra Нина fuente, Берберова, Irina почему Vinokurova. они Ayer, Allianz сошлись Francés o el помимо Instituto как бы Francés tuvo una очевидно из писем presentación magnífica, un совершенно. Но вот encuentro продолжают dedicado a переписываться Nina Кузнецова Berberova с y Берберовой. la investigadora Вот цитата, Nina которая Vinokurova, que vive en следует los к Estados заботе и Unidos. подаркам Нины Tuvo una Берберовой. Нина intervención, Берберова tiene muchos посылает premios en Германии, la Галине revista Zvezda, подарки, да. Estrella. Ha publicado unos detalles И muy interesantes Галина del Кузнецова archivo de комментирует: Berberova. спасибо вам за неустанную волю к Y некоторому todo esto es становлению нашей muy жизни. de Кроме вас, никто из confianza. старых Ella знакомых escribió la вообще не подумал biografía de об этом. То есть Berberova. это очень теплое Me voy a отношение. permitir И una cosa более nada того, она más. спрашивает ее Mis разные comentarios van a ser un poco ridículos конкретные con el fondo de Цветаевой, las да, где своим investigaciones de письмом esta вспоминает profesional, Надежду. На тот момент pero они todavía lo очень voy a много decir. бедствовали, поэтому здесь вот эти как бы Demidov, por геополитические ejemplo, детали, они имеют большое le tiene как бы mucha значение, очень admiración сильно нам эту a эпоху esta investigadora y демонстрируют. Вот, utiliza las собственно, эта книга citas переписки, sin да, Нина ponerlas Берберова, en Галина duda, Кузнецова, 20-е pero аж a mí me 60-е parece годы. Исследования que об отношениях estando en Бунина и los Estados Берберовой, да, Unidos, это еще один у нас un источник, это Ирина Винокурова. estudioso Вчера usa Альянс las Францесс, metodologías собственно, была norteamericanas потрясающая de estudios. презентация Le pone mucha встречи, atención посвященная al Нине Берберовой. И colaboracionismo de как Berberova y говорится, por Ирина tanto se Винокурова, она pelea con выступала, она Bunin. находится в Америке, она получала очень Y en много muchos de los премий в журнале artículos «Звезда». Она escribe опубликовала в журнале «Звезда» sobre el supuesto потрясающие совершенно romance de такие Berberova y детали la traductora из, francesa Nina из Journaux архива y Нины Берберовой. su divorcio con Вот, то есть Nikolai здесь как бы Makeyev, комар носа не поточит. Она написала биографию Нины su segundo Берберовой. esposo, Вот. después de Единственное, Hadesage. что вот я A по mí себе me parece un понимаю, poco но это очень forzado сильный исследователь, поэтому мои porque вот как бы Nina комментарии, они Berberova будут несколько скучные, но destruye некоторые sus моменты мне все равно diarios. кажутся No не tenemos совсем pruebas directas. обоснованные. Вот. Но вот Sus Ирина cartas tiernas a Nina Journaux Демидова, например, она
por абсолютно ejemplo, existen, pero no pueden ser вот pruebas исследователи definitivas. относятся, я думаю, что Escribe que такие unen sus исследовательские vidas результаты o traducen algunas cosas juntas. без сомнения, Ya esto да. trata Вот de здесь, otras мне кажется, cosas. Esto es такой intimidad de момент, almas. Y тонкий. cuando leo las conclusiones Находясь в sobre Америке, que fue una исследователь elección de как бы género использует такие y de que Kuznetsova американские eligió способы исследования. definitivamente То есть el вот она género y Berberova два no. момента A mí отмечает me очень ярко parece вот этой cómico коллаборации, porque да, что fueran Берберова mujeres maduras проводит que no jugaban эксперименты, a aquellos вот, juegos de из-за этого она niños, a ссорится с pesar Буниным, del texto. No me вот, и parece она, например, verosímil. вот во многих Y a статьях mí me пишет об gustaría увлечении decirlo en alto para que este пишется об mito no se увлечении repita, Берберовой porque es algo французской bien переводчицей Миной contradictorio Журно. И la разводится existencia мотивами по de этому поводу. Макеев, sentimientos románticos Николай entre Макеев, ellas. это второй Entonces, Mina муж Journaux, el после 19 de abril рождения del Нины 47, Берберовой. И вот Berberova, мне это con кажется mucha очень confianza, разумным, le habla de потому что, ella в a принципе, Kuznetsov. Es el она, comentario Нина de Берберова Vinokurova. уничтожает свои записи, Y no никаких me таких parece живых verosímil. доказательств Le нет, enseñé прописываемых ruso y juntas доказательств. То, что она traducimos al пишет очень francés. Ella нежно об escribe этой poemas Ниной y escribe Журно, sobre то, что она pintura y es говорит о una том, что persona они magnífica y especial. вместе переводят или даже Junto соединяют con свои ella, жизни. Это все как espero бы mudarme a un абсолютно piso y que ну, aquí no одно hay нужно ninguna от другого. amistad Да, это вот elevada. такая 5 de душевная mayo. близость, которая Kuznetsov складывается. aplauda Потом, la nueva amistad de когда вот я Berberova, читаю определенного respondiendo рода выводы con una о reflexión том, también что de вот это confianza y гендеры, también и что cifrada Кузнецова sobre la сделала intimidad свой выбор femenina гендера, а tensa, Берберова не donde до hay un конца encanto сделала свой выбор. espiritual, Вот мне это terminándolo очень con la смешно, да, confesión, lo потому sé что это por очень зрелые experiencia. такие женщины, La которые, intimidad конечно, в эти детские espiritual игры не играют. que Вот. se И несмотря interpreta на de текст, cierta да, даже manera por несмотря los на текст, как investigadores бы это не совсем norteamericanos y quiero правдоподобно. volver a Поэтому decir que мне очень no хотелось es бы это así. озвучить, En что вот эта 1947, ya мифология, después она de не la совсем guerra, повторяется. Вот Berberova это очень confiesa. неоднозначно, что Confiesa como здесь есть lo какие-то llama истинные Vinokurov, no чувства estamos больше, чем juntas y no другие. podemos construir la vida Вот. Ну вот juntas Мирное Журно, porque es да, una persona muy difícil. 15 апреля He сообщает, llevado вот durante Берберова 3 доверительно años la сообщает carga de su Кузнецовой о своей nerviosidad y su alma подруге, rota. Me с которой parecía она que podía соединилась в cambiarla, pero Вашингтон. ahora Но это pienso que no se puede комментарий cambiar a nadie. Nos amábamos американской mucho. Me исследовательницы, descubrió el который mundo как бы вот здесь entero, pero yo комментирует, no мне puedo кажется, не совсем entregarme то, como что me есть. entregaba antes. Она Quiero пишет, estar я ее sola y научила libre. русскому языку, и мы Y вместе перевели на Kuznetsova otra французский. vez Она и responde muy стихи пишет, entusiasmada a и esta живописи confesión. пишет, и El 5 вообще de enero человек очень escribe замечательный. Я lo люблю que ее escribe sobre с ней las вместе, и я complejidades надеюсь de sus переехать на relaciones отдельный con la город, потому amiga. что Lo entiendo muy bien. вот здесь нет Bueno, никакой esto se entiende que se entiende возвышенности. muy Значит, bien. в письме от 5 мая Кузнецова La приветствует escritora, новую дружбу Берберовой, las escritoras en проявляет с ней весьма general доверительным, sienten но столь la же vida de una manera muy закономерным profunda. обсуждениями Se о acercan mucho a las современном personas мире, que в которой conocen. есть много напряженной духовной Y creo que близости, hoy no nos sumergimos завершающей в tanto los unos en признании. los Я otros. это En знаю cambio, по опыту. en el Но siglo вот de la plata, душевная близость, cualquier которая posibilidad de подчеркивается estar junto a una несколько persona se более близко refleja en la obra современными creativa. исследователями Y американскими. una mujer tan Вот, fuerte и como мне Nina хотелось бы Berberova в se общем сказать, interesa что это не совсем так. Ну вот, y manda конечно, regalos, близко, да, incluso cuando 47 viaja год, a это уже после Estocolmo, войны, 16 декабря Берберова cuando le признается. pagan por la Снова biografía de признается, это как Tchaikovsky раз que escribió, de исследовательница. ahí envía Мы не regalos a вместе, и вместе Kuznetsova строить жизнь не можем, так y как она también человек le очень habla de cómo трудный. quiere И comprar я 3 regalos a года несла на себе Journaux страшную тяжесть ее y нервности, сломанности. Мне казалось, что я могу con ее este amor, переделать, но я no поняла, amor, что sino la, переделать никого su нельзя. actitud hacia la Мы очень gente любили друг друга, она открыла sorprende мне porque целый мир, quiere но я не hacer в algo силах bueno отдать a себе cada так, как persona que отдавала до conoce. сих Esto пор. Мне es хочется algo быть muy одной, быть с interesante, кем-то. pero no И вот son Кузнецова testimonios de в algo подробностях mayor. откликается на это Y Irina предложение. 5 Vinokurova, января 48 года она пишет, что utilizando вот los сейчас archivos сложились отношения с norteamericanos, вашей подругой, мне очень habla de волнительно. Journaux, de que Ну вот, Berberova gastaba как бы то, что ей una gran понятно, parte все de это su понятно. dinero pagado por la Опять-таки, biografía de понятно, Tchaikovsky что para una persona писательнице очень глубоко íntima que se había quedado en París, посвящают pero жизнь, no что sin они nombrarlo. очень близко Y piensa que сходятся es с ней. Я Journaux. даже думаю, Empaqué что вот todo el интересно, paquete, что va a llegar как бы на antes данном que этапе мы yo. не No puse настолько nada de comida, погружаемся в solamente этот мир, cosas que да, а abrigan, dos Серебряный век, suéteres muy они очень сильно bonitos, погружаются друг в 6 друга. pares И de исследуя calcetines gordos, любую guantes de lana возможность y быть detergente para человеком lavarlas, рядом в творчестве, botas y crema para и limpiarlas, вот этот un факт, он, abrigo que es конечно, más leve que очевиден. la Такая pluma y сильная un gorro женщина, como как de Нина los Берберова, вот esquimales, она para интересуется, que она todos посылает los transeúntes vuelvan la подарки, я не cabeza. знаю, Si она es un даже gran иногда placer едет ahora. за Alguien va a собой, perder la cabeza она por едет alegría за sin свое cabeza, pero второе con gorro издание va a «Любовь», buscarme a la
la estación. оттуда Una amistad присылает conmovedora así презенты Кузнецовой, и там же она es вот descrita рассказывает, как она de una рисует manera журавлей, как pleonástica, она digamos. вот свое окружение,
Berbero en sus cartas a Kuznetsov habla en detalles sobre los regalos que quiere comprar en Estocolmo y es un gesto de una actitud cálida. Si tiene a alguien en Estocolmo unos regalos porque ya había visitado esta ciudad o quiere que le mande algo que necesita, entonces escríbame para el día 22 al domicilio tal. Entonces esta correspondencia a veces se vuelve muy tierna. En 1946, en París se escribe, lo único que importaba en aquella carta eran que preguntaba sus tallas para mandarle un vestido o alguna otra prenda. Por favor, si no me la ha mandado las tallas, comuníquemelas, el volumen del pecho, los costados y la longitud del vestido. A lo mejor le parece que hablo demasiado sobre estos detalles, pero sí, estas mujeres no se dedicaban solamente a la narrativa y la poesía, sino también a la vida y tenían muchas necesidades, pasaban necesidades. Ya que hablamos de Journow, era una traductora que trabajó con Berberova y Berbera hablaba de ella en sus cartas a Kuznetsova. Los críticos y los propietarios de los archivos, los guardianes, se refieren a que en este momento Berbera escribe la obra de teatro Una niña pequeña y ahí ah, la base del personaje es Journow, porque ella conoce a su esposo, a McKay, se instala en su apartamento, tenemos un triángulo y después ya McKay sobra, ya no puede mantener las relaciones con su marido. Yo vi el texto de la niña pequeña y se ve que es una situación distinta y no se puede hacer esta conclusión. ¿Para qué le estoy diciendo esto? Porque quiero compartir cosas que pueden ser impuestas, opiniones que pueden ser impuestas. La conclusión es que a la personaje ahí le voy a recordar esto, la idea de que un marido conoce a una niña pequeña y la invita a su casa y después la esposa se interesa mucho por esta niña porque ellos no tienen hijos y el marido empieza a entender de que está perdiendo a su mujer porque ella va a estar emocionalmente vinculada con otra mujer y está dispuesto a echar a la niña de la casa. Esta niña que sobra se ve muy bien de que entre los esposos no puede haber ninguna tercera persona y aunque surja, es precisamente para enseñar que sobra de más. Me parece que en la vida real este esquema es la que funciona. ¿Por qué los críticos hacen la conclusión de que Nina Berberova prefiere a Mina Journow frente a Makeyev? Es algo incomprensible, es un mito que se forma, es un mito incorrecto, no se confirma de ninguna manera con su obra. Se confirma lo otro, de que las relaciones no existen y si existen es por un plazo brevísimo. Lo obvio es el cuidado de los esposos el uno por el otro y una amistad absoluta con Kuznetsova. Pero el hecho de la publicación es interesante. En 1968 ya, Berbero escribe, querida Gala, recibí su libro, me empecé a leerlo y no me levanté hasta terminar. Es una carta muy importante porque aquí Berberova, con toda su rigurosidad, con toda su inteligencia y análisis, dice que la obra de Kuznetsova sobre la familia de los Bunin no es demasiado correcta porque aquí no se dice nada. A veces las obras son criticadas porque se dice demasiado. Por ejemplo, entre los guardianes del archivo es una cosa normal. Aquí al revés, Berbero dice que usted no ha dicho nada, usted ha escrito un cuento mágico. Y en esta carta descubre diplomáticamente esta manera de Kuznetsova. Recibí su libro, me senté a leer, no levanté hasta terminar. Escribe de una manera bien rara. No le voy a ocultar que no leí las descripciones de la naturaleza, no las leo nunca. Yo no tengo tanto tiempo para vivir y quiero algo funcional. No, yo no tengo tiempo para lo no funcional. Disfruté de su historia
y estaba muy triste. здесь как раз ¿Qué vida забота tan triste usted очевидно ha tenido? друг о ¿Por qué друге. era tan triste? Porque era tan melancólico durante los И 7 años, абсолютная вот такая porque le дружба с Кузнецовой, criticaban, porque которая no le прошла через valoraban конечно como lo много merecía. публикаций, очень Entonces интересных. ve su diario de Gras de Письмо manera muy 68 года уже. estricta, Нина Бербера пишет: "Дорогая моя pero Галя, no habla de lo жила в más Тюмени, importante, села no ее читать и desata не встала, пока не ningunos кончила". Вот это очень важное nudos. письмо, потому что Recuerda que Moriac здесь, dijo, Берберова, solamente lo más secreto que tiene со una всей persona своей, puede conmover a otra persona de как бы verdad. ¿Por qué no суровостью siguió ума, esta со всем regla? своим умом, со всем Entonces своим Berbero анализом, en она su говорит, carta что privada a то Kuznetsov dice, произведение, pues, которое pero ¿por Галина qué no Кузнецова descubrió el написала о secreto? семье Буниных в ¿Por qué no Грасе, se enseñó el оно secreto? недостаточно Todo lo корректно, que потому es что lo там que ничего не inventa para сказано. ocultar Хотя no es мне, например, interesante, hay que кажется, hablar вот de я todo. критикую за то, что Pero Kuznetsov le слишком много responde, сказано explica muy bien, держателями архивов, ya en специалистами в Грасе. 1968. Вот. А Querida здесь Nina, gracias por Берберова, su carta наоборот, tan говорит, что dulce. этого ничего не Me сказали, alegro вы de que вообще haya написали interesado, какую-то aunque sea una сказку. parte de mi libro. Вот. И в этом La письме как naturaleza раз вот no она funcional siempre раскрывает ha sido funcional дипломатичность para и mi очень alma, porque большую son Галины cuestiones de la Кузнецовой. naturaleza. Дорогая моя Галя, Todas я las вчера personas son distintas. получила вашу Será книгу, села mejor, ее más читать и не diverso. встала, пока не кончила. Lo que Темно вы пишете о usted людях. Не llama скрою, что secreto, описание yo no lo природы я necesito en este пропускала все, diario. ¿Para потому quién? что Para дошли una до persona Гумилева и поздно insensible. их не читать. Una persona Для меня sensible осталось lo жить va a так sentir por много, и, ella конечно, misma хочется y los функционально. demás no me На interesan. нефункционально не Y хватает меня уже así давно. Я наслаждаюсь вашими deja una рассказами. bruma Грустила de ужасно. omisión, Боже, какая невозможно печальная o была más ваша bien no жизнь. pone los puntos Почему sobre все las было так sillas. грустно? Почему все Y было так vos tendrá драматично derecho все эти a 7 лет? aquello. Почему вас игнорили? Почему не Muchas так veces ценили, se как habla надо sobre было? Nabokov. En su vida, Значит, la vida Господи, verdadera de Sebastián нас Knight будет quiere не tocar el так secreto, мучить. pero después se echa Это para остается atrás. Ya загадкой, desde los потому что вы tiempos de ничего не Platón говорите о existe el самом pensamiento, главном, la не idea de que развязываете uno no никаких tiene que узлов. tocar el Помните ser de ваш verdad, el вариант, secreto да, de verdad, известный lo французский sacral автор Немой сказал: del "Вы не devenir то, что есть humano. самого Uno no puede тайного для tocarlos, человека, может быть porque entonces настоящему трогать vamos a другого". violar Почему вы не algunas последовали reglas. Y этому yo примеру? también То есть estoy violando Берберова algunas reglas в y pido своей вот perdón этой por ello. личной переписке к Галине Y Кузнецовой viene она el говорит: "Ну почему вы conflicto это все не entre раскрыли? Berbero y Почему эти тайны Kuznetsova. нам не показали? Это все, что вы придумали события, это Los неинтересно, надо все estudiosos рассказывать". Вот так она. И в ответном de письме Midova Кузнецова парирует, она dice que no es объясняет, мне un кажется, потрясающе conflicto объясняет уже patente, sino где-то в latente, шестьдесят basado восьмом en году, varios все писали в factores. 23-м, а это какая Berbero habla ерунда. de Кузнецова manera заметает directa, письмо ради, autoritaria, a что veces вам было agresiva a интересно прочесть Kuznetsova, хоть часть o a моей causa книги. de la vida, Нефункциональная природа у o меня a всегда была causa функциональная для de que está моей triste души. por lo de То есть Bunin. это дело Y натуры. Люди все Kuznetsova разные. continúa Может con быть, так и su postura лучше, de la no разнообразнее. intervención. А En то la есть misma могу carta, Berbero habla del говорить о том, что escándalo вы de cómo salió называете Bunin тайным, de la что Unión нужно, Presina для меня de не los нужно escritores было бы rusos, говорить. citando a Zaitsev. Для кого? Enterré a Зачем? Для Iván. обывателя? Y Может быть, también человек и сам escribe de su почувствует. impresión de А об Bunin. остальном Bunin я не llegó y se sentó en особенно la primera забочусь. fila, Вот так tosía она как mucho, бы вот se veía como un completo оставила cadáver y определенную parecía que вот se такую iba a дымку morir. Y esto es un понимания. escrito ruso. No voy a Дымку leer toda la недопонимания. Она не ставит correspondencia точки над «и». Вот. И, наверное, porque имеет en algún на momento это Berbero право. empieza a hablar de Интересно всего manera рассказывает о muy Набокове, brusca. о La том, última visita что a его Bunin, como se книги veía muy «Истинная жизнь mal Себастьяна Найта» он хочет y como прикоснуться к con тайне, su а потом conocido отходит, что еще не продумано, hablaba y le идет вот decía, такое usted es el primero, мысль usted о es том, genial, что y que era ни самому una бытию не escena надо patética. Y дотягиваться, до cuando тайного не надо uno lee esta докапываться. Есть correspondencia, определенные как бы puede pensar, картинки ¿para qué мира, которых нельзя necesitamos saber todo esto? дотянуться. ¿Y por qué И когда мы это no nos делаем, мы fijamos что-то solamente en нарушаем. la И вот уже narrativa de люди estas это нарушают. personas? Вот. Entonces es una Простите cuestión меня, если я complicada это hasta qué делаю. punto И podemos так наступает sumergirnos en estos конфликт, да, вот detalles определенного рода конфликт все-таки между que Берберовой и ya Кузнецовой. se han publicado Вот. para И la sociedad. исследователи Berbera наши, escribe de una manera muy а, brusca sobre Bunin. Irina Demidova Ah, говорит о том, por что это ejemplo, parece que ha неявная perdido la книга, mente, которая porque a обусловлена sus несколькими años estos факторами. А papás son Берберова bien обращается к indecorosos. Кузнецовой слишком Pero прямолинейно, dice también, авторитарно, yo в sé ряде случаев cuál es la esencia de чрезвычайно la cosa насильно. y Или по por причине eso le жизни, или tengo по una причине infinita того, pena. что как бы вот от En Бунина cambio, она Kuznetsova, расстраивается. Вот. А Галина que Кузнецова como ustedes продолжает entenderán, определенную вот такую le свою tiene una как actitud бы позицию delicada a Bunin. невмешательства. В этом же письме Берберова Y рассказывает muy основные conmovedora le аргументы dice a обороны Berberova, ya Достоевского в llevo un Союзе mes sin русских писателей escribirle и porque no me цитирует siento фразу cómoda. Y él
lleva callado también.
desde entonces. Parece que es muy desagradable para él porque conoce mi postura a este respecto y aunque parezca raro, todavía le importa mi opinión. Una carta sobre bullying de 1949. Bullying le estará escribiendo y usted sabrá en qué terrible estado está. Está enfadado con Zaitsev, con el pensamiento ruso, la unión de escritores, conmigo, Bloch, Nietzsche, Dostoyevsky, Merezhkovsky, Platón y Colón. Es decir, con la gente a quien odia sinceramente. Aquí tengo varias versiones de los textos que quería citarles, pasando ya a otros temas. No las cartas, sino el registro de la postura de la vida que se encuentra en los textos. Podemos ver las cartas o podemos ver la narrativa. Y por supuesto, en la narrativa podemos sentir en qué medida la narrativa nos enseña mejor el humor de un escritor que su carta. Es algo contradictorio. Vamos a ver las cartas para saber lo que pensaba el autor o vamos a ver sus cuentos. He encontrado un cuento de las Alamedas Oscuras de Bunin, donde habla de cómo se encuentran dos personas desgraciadas y quieren estar juntas. Y es algo tan conmovedor. Están deprimidos y quieren deshacerse de la soledad. Pero dígame la verdad, decía ella, esta mujer casual, quitándose de su lengua las pizcas del tabaco. ¿Ha tenido algunos encuentros en estos años? Sí, pero usted sabrá de qué especie, en hoteles de noche. Y usted estuvo callado y después dijo, una historia muy difícil, no quiero hablar de esto. Un muchacho, un capiche de hecho. ¿Y cómo se ha separado de mujer? De manera vergonzosa. También era un muchacho griego muy rico, y en un mes, en dos, ya no había ni huella de una muchacha conmovedora que simplemente estaba adorando el ejército blanco. Empezó a tener cenas con él en el restaurante más caro de Pera y recibir canastas grandes de flores de él. No, yo no entiendo cómo puedes tener celos con él. Llevas todo el día ocupado y yo simplemente me divierto con él. Es un muchacho, y ella misma tenía 20 años. No era fácil olvidar a ella, a la de antes, la de Ekaterinadar. En algún momento estas dos soledades se encuentran y le dice, vamos a mi casa, vamos a seguir hablando. Sí, sí, dijo ella, tomándolo del brazo y apretándose contra él. Un chofer de noche, un ruso, los llevó a un callejón, a una casa alta, y ahí, cerca de un farol de gas, llovía a un basurero de lata. Entraron en un vestíbulo bien armado, después a otro ascensor, besándose y abrazándose. Abrió la puerta hasta que se apagó la luz y la llevó a la antesala y después a un pequeño comedor donde se encendió nada más una bombilla en la araña. Ya tenía las caras cansadas. Ven cómo Bunin y sus cartas, a pesar de su veracidad, el tono de estas cartas, Juan es diferente si lo comparamos con su narrativa. ¿Qué conclusión podemos hacer? Resulta que no tenemos que abrirnos completamente a esta clase de detalles, porque lo que quiere decir un escritor es a veces más importante que la verdad que queremos encontrar. Por ejemplo, cuando hablamos de Hemingway, cuando decía París era una fiesta, fue un libro que se publicó por su cuarta esposa y después el hijo de su segunda esposa, de Pauline Pfeiffer, restituyó la primera versión y dijo que la primera publicación no era el libro verdadero. Es decir, que un escritor no tiene poder sobre sus textos, pero tiene el derecho a limitar algunas cosas
que iban a conocerse de él. Es una встречаются, и cuestión потом он ética говорит: bien "Поедемте ко мне", complicada. сказал он печально. Por eso Bunin habla de sus Да, да, desgracias de esta кивнула она, manera вставая, беря его под руку y и прижимая Berberova его к себе. publica La Ночной negrita es шофер mía, que es русский un libro привез их в biográfico. одинокий No переулок, pone nada где зависал terrible его sobre дом, Bunin, возле aunque которого, sí притворившись в escribe свете sobre él, газового que fue una фонаря, mujer muy сыпался tonta. дождь на жестяной чан. Es decir, las cartas echan Вошли más восхитившийся luz sobre вестибюль, lo que потом в sucedió. ¿Será детскую, verdad и o no será медленно verdad? потянулись вверх, Solamente podemos обнявшись в ver тихой hasta qué церкви. Он punto успел estaban попасть ключом в preocupados por замок sus своей двери, relaciones пока не погасло электричество, y и вел ее в cuántos прихожую, потом dividían маленькую las столовую, cartas где y la obra после скучно creativa. зажглась только одна Es лампочка. algo Лица у них complicado были describir уже estas усталые. relaciones. Ну вот, Y вы видите, Kuznetsova как escribe Бунин, también насколько muy явно bien. Cuando вот se эти sumerge en письма, su obra, которые я ve говорила, que es несмотря на их una кратковременность, brillante насколько вот poeta этот анализ писем, насколько он y отличается даже сами ve письма от прозы. То есть, que es una какой, escritora muy мне fina, кажется, вывод напрашивается? Вывод sofisticada. напрашивается, что получается, мы не совсем Está должны su libro de открывать себя вот poemas, этим Un подробностям, jardín de да? olivos, con el Потому autógrafo de что, Bunin, наверное, тот porque же él lo самый regaló писатель a хочет Vyacheslav Ivanov, que fue el рассказать, это maestro de гораздо la более poesía rusa, важнее, чем uno de los тот más вывод, на который grandes, мы хотим pidiéndole найти. una crítica. Y И Vyacheslav вот Ivanov такой пример у valora меня, bien la рассказывала poesía мне, de вот мы Galeno говорили с вами о Kuznetsova. Хемингуэе, что Y он de пишет verdad, si про uno abre любовь, sus которая всегда poemas, с тобой, son muy The bonitas. Movable Feast. Это книга, Hay которая не paisajes, la сдается его sensación de la чемоданы. Потом в eternidad, la какой-то момент tristeza, una сын mezcla второй de жены, cultura rusa Патрик y Файфер, francesa. он Oigan estos делает poemas. восстановленную En la редакцию. bruma Говорит, что то, что сделала montañosa, Анн Уэлч, azul, четвертая жена un Хемингуэя, это ornamento не de всегда. Нужно ramas переделывать. nevadas. То есть Todo фактически lo que me писатель has не dado lo властен над guardaré en тем, un что происходит с acervo его tierno. текстами. Nada me tortura, nada me Но дело в quema том, bajo la что mirada de писатель tus все-таки имеет ojos de право águila. Así las ограничивать abejas какие-то вещи, colectan en которые la dulce будут miel de известны. Вот otras это очень flores как бы сложный perniciosas y этический вопрос, amargas. видите? Поэтому Aquí вот Бунин, он tenemos la рассказывает imagen de un об их castillo, de несчастье un таким образом. caballero. Анина Берберова He издает preparado este poema «Зимой», где она especialmente porque упускает, ahí el но она personaje упускает lírico es очень el многие hombre, подробности жизни. Она не пишет, no где умер se Бунин. habla de la mujer, por ejemplo. Пишет, правда, про Todas Вероники Милана, estas что она очень глупая женщина, но о Бунине transformaciones она de ничего не género говорит. inventadas por То los есть письма investigadores. Vean проливают este гораздо poema, por больше ejemplo. света Me has на то, что было traído на a самом un деле. Но это castillo con правда или almenas, a неправда? un Мы можем olvidado позволить классикам castillo de писать такие Provenza, письма. Мы только можем que se учитывать, ve в como какой una torre степени gris они en el были bosque de озабочены вот этими pinos italianos взаимоотношениями друг с azules. другом, насколько Sola они he llegado разделяли por письма, salas реальные sonoras, встречи, por творчество, curvas насколько это cerradas y вместе estrechas. переплеталось. То есть вот Estuvo эта mucho tiempo en un сложная nicho viejo, палитра viendo этих los всех campos y las взаимоотношений. colinas. То есть Aquí вот мне еще vivíamos Бунин, tú y yo, конечно, пишет teníamos это muchos удивительно sirvientes y una красиво. perrera, А y Кузнецова aquí, пишет en una noche потрясающе oscura, красиво. То есть muriéndome, когда вы le di luz погружаетесь a в un творчество hijo. Кузнецовой, вы видите, что она Esta блестящий línea поэт, и última вы es un видите, grito de una до mujer какой sobre el amor степени y la soledad. она тонкая Las писательница. relaciones Ну вот entre mujeres известно, son como есть espejos de las такой, знаете, soledades en que есть está el ее сборник escritor. стихов Otro poema. «Оливковый сад», Las очень lágrimas красивый, там есть sordas en tus автограф Бунина, mejillas он дарит эту y tú, книгу mi alma, como кому-то, olvidando el Вячеславу Иванову, dolor, о котором мы ya с вами miras la говорили, то есть oscuridad метру русской asoleada sobre поэзии. las hojas de И las magnolias y las просьба nubes, Бунина дать como un свой humo отзыв. nevado Вячеслав en Иванов las cumbres высоко agudas, ценит flotan поэзию en Галины las laderas Кузнецовой. Действительно, azules если вы открываете parecidas a una стихи, вы видите, telaraña de там nácar. необыкновенная Y красота, там sé que estás пейзаж, dispuesta ощущение a creer en экологии, los países ощущение bañados por вечности. resaca То есть там humosa, такая en océanos французская и русская silenciosos y культура, vacíos которая que apenas se ven сливается desde una воедино. altura Вот послушайте terrible. поэзию Галины Hueles el Кузнецовой. mundo que no es На provisorio, горной por donde дыбе лесу, pasaremos sin на dejar голубой huellas, sino узор un mundo ветвей, entero donde no раскинутых и existen нежных. cambios y Все, что donde мне даровано fluye тобой, una я luz сохраню dulce в y azul. сокровищнице нежной. Y Меня не оставляй directamente мучения después de esta жду, по colección взглядам de глаз poemas, твоих publica орлиных зорких. narrativa Так en la пчелы revista Números собирают de сладкий París мед en el año с иных 30. цветов, губительных и горьких. La crítica dice, Вот Kuznetsova здесь tiene образ mucha замка, образ sensibilidad hacia el улицы. Самое ambiente интересное, вот я специально y это es algo muy стихотворение especial en cuanto подготовила, a там la образ вообще naturaleza y герой maestría en la мужчина. То есть там expresión. ни о каких Sus женщинах, а о всех descripciones no son этих aburridas, придуманных sus humores se исследователями transmitan al el lector трансформирующихся porque todo el гендерах mundo абсолютно conoce ерунда. Если вы послушаете el это otoño стихотворение, francés, кстати, los prados здесь de абсолютно Ucrania, все. el mar de Это los вез меня в emigrados con sus запутанный fuegos y замок, embarques y rompeolas позабытый y su замок azul ajeno del провансальский, sur.
A lo mejor виден porque alguien сегодняшний lo ha изящный tenido en стих su vida y es итальянских muy agradable гений. leer Я estos одно fragmentos. пришла Así по se гулким escribe sobre залам, su я одна пришла narrativa. по гулким залам. Desgraciadamente, el Ни autor no se елочки limita a los поворотом, paisajes долго я literarios, стояла в sino старой intenta crear глуши, tipos но de una поля mujer холмистые emigrante. смотрели. Todas estas Здесь с tañas, lisas, тобой veras, мы son como когда-то si fuera жили. una Было много persona. слуг у нас, Resulta algo Сильвия. Здесь forzado. Las когда-то muchachas de темные Turgenev, un ночи, poco умирая от degeneradas, псориазина. Вот que no se умирают от habían acostumbrado a псориазина. la tierra Мне кажется, это ajena. настолько такой женский Hay труп también una о mención любви, superficial который вот de показывает cuestiones сильное eternas y одиночество, да, resulta поэтому вот ingenuo, poco взаимоотношение женское это convencedor бесконечное en зеркала varias de того sus одиночества, obras, a которое veces un poco banal. писательница Así погружает. И son другие las стихи críticas очень яркие. intensas Тихие de слезы su по obra. щекам бегут, René а Guerra, ты, душа, как бы quien es забыв о el горе, guardián del archivo de уже Kuznetsova, глядевшую cita солнечную мглу una над crítica muy листьями buena de блестящих Georgi магнолий. Adamovich, Там que en облака general fue громадят muy звезды, riguroso едва con los туманятся у textos de otras вершин, personas. плывут, Y escribe плывут así: по склонам Galina головы Kuznetsova подобной escribe жемчужной como si fuera sobre nada, паутиночке pero en ветра. general toca И muchas знаю cosas. вновь, Es el как mismo кровью Georgi любви, Adamovich в омытые прибоем quien темные alaba a страны, Nabokov, бесшумные por пустые ejemplo, океаны, la desesperación cuando чуть-чуть todo el со mundo lo estaba страшной criticando. высоты. Ты чуешь мир No pasa nada неприветный en и sus novelas пленный, cortas o где мы casi nada. пройдем La бесследно, идем casualidad no tiene медленно, ningún но papel en вечный миг, в ellas. котором No сменит habla de las момент cosas que a и veces сладостно suceden, струится sino de синий algo que siempre лазурный existe свет. en la vida. И вот Y siempre se сказанного alegra двух de todo. стихов Y публикуется con esta много. luz nunca И antes vista звучит в siempre журнале ilumina estas «30-й cosas que год». И вот siempre этот están подробный presentes. комментарий Así этих fue двух Galina стихов «Роза Kuznetsova y утра». así fue Georgi Критика пишет. Adamovich Здесь есть quien у lo notó. Кузнецовой очень большая чуткость к El атмосфере. relato que se llama Чувствуется Mañana de некоторая Kuznetsova, своеобразность в me ощущении voy a времени. Если бы permitir здесь a не было leerlo передачи, ее porque su описания narrativa se нескучны, parecen ее a los настроения poemas. передаются ее Frente al espejo, читателю. en la penumbra, Неизвестно estaba почему, atándose la потому corbata. ли, Las или rayas de тем luz solar, знакомы и entrando con французская las rendijas de осень, и луга contraventanas, Украины, и море caían en эмигрантское sus внутри с hombros en el огнями, extremo de un lavabo посадками, blanco en el linóleo волнорезами, gordo с en чужой el южной suelo. Ya eran землей, casi las потому 10, ли, pero что le это daba pena где-то despertar a su когда-то было в esposa жизни y или в se vestía литературе. sin hacer Начинать такие ruido, места viendo un по espejo старому oscuro donde se приятно. veía Такая у una нее cama яркая ancha y кошка, blanca Мимиша. con К una сожалению, cabecita автор не femenina de pelo ограничивается corto hundida entre литературными las пейзажами. almohadas. Есть какая-то Tocaron a la попытка puerta, se acercó en создавать puntillas a la стиль cama. иммигрантской Cariño, ya es la жизни. hora, Например, все эти dijo Тани, a la Казимиры, dormida. одно Ya son лицо, las как 10. я ¿Te выделила. acuerdas de que Получается hoy что-то vamos a Mentón? натянутое, какие-то тургеневские девушки, немного выродившиеся, не Ella se movió, примирившиеся abrió к los чужой ojos, le крови. sonrió Есть также sonriente. какое-то Volvieron a поверхностное tocar, se incorporó затрагивание y dijo, вопросов entren. вечных. Выходит La тихо и sirvienta убедительно. Рассказ hizo ночей, entrar una bandeja de посещение café para dos в personas, puso la Несорьевом bandeja en la рассказистые mesa, горы, иногда даже немного con пошлые curiosidad подробности. viendo Вот такая a los критика, nuevos такая яркая huéspedes, критика ее творчества. a quien veía Грегера, como recién casados en которому переходит un viaje de luna de miel. архив Madame y Кузнецовой, Monsieur, ¿me он permitirán abrir цитирует las otras очень ventanas? Ustedes хорошую se рецензию imaginan. Георгия Es Адамовича. un Георгий Адамович gran это tiempo несчастный para друг, paseo, друг aunque aquí Георгия en Cannes Вербинова. siempre hace buen Он tiempo. пишет ¿Y cómo аж termina вот так о este Галине relato? Кузнецовой. Галина Кузнецова пишет как будто ни о Cuán чем, но agradecido le касается она estoy por многого. su Это тот самый música, le dice, Георгий cuando ella Адамович, terminó de который tocar, acercándose хвалит al piano. Владимира Набокова, когда его все, Hacía в tanto tiempo частности, que no lo Олег oía. Гончарин, когда его все Había критикуют. meses В enteros ее cuando no повестях veía ningún ничего не alma, происходит solamente или почти hablaba ничего. con mi vieja Случай cocinera. в них не играет никакой Regresaba роли. por la Она noche рассказывает не о том, caminando. La что в noche жизни era muy иногда negra. бывает, а лишь о Había том, что в жизни всегда kilómetros, есть. 9 kilómetros Всегда hasta всего la навсего. casa, pero no И pensaba en своим aquello. невидным, Caminaba невиданным en la ракурсом carretera освещает она это oscura, всегда desierta, que присутствующее. repercutía en los Такая golpes de Галина su Кузнецова. bastón y olía ávido el aire, Георгий lleno de Адамович это olores complicados de замечательно. otoño. La tierra era Рассказ oscura, Галины no había Кузнецовой, который árboles, я вам solamente masas y позволю sensación de себе algo прочитать denso y целиком. Ее fresco. прозу вы Qué выслушаете. Ее narrativa проза tan как llena стихи de cosas, абсолютно, как ¿verdad? пейзаж такой Pero cuando краски. sus ojos empezaron Стоя a перед acostumbrarse a зеркалом, la oscuridad, полусмеясь, empezó a он divisar завязывал галстук, las а лучи siluetas de las солнечного света, acacias, пробиваясь сквозь las islas щели в negras de затертых pinos. Es ставнях, un paisaje de sur de ложились ему Francia. на плечи, на край белого умывальника, на толстые Había un бедра, esplendor на blanco de сосуды на estrellas en el полу. Было уже cielo. около ¿Qué 10 tienen de часов, tan но ему жаль atractivo было будить e жену, и он incomprensible? одевался, стараясь не шуметь, Pensaba viendo las вглядываясь estrellas. ¿Por qué me в parecen темное vivas? ¿Por qué зеркало, me где parece que смутно piensan? белела
Krasovsky es una buena persona. Habrá que ir a oír en país una buena música. Y aquí hay otro árbol ya desnudo. Es otoño. Bueno, que sea así, que sea así. Caminaba y su bastón golpeaba sonoro el camino. Se parece bastante al aliento ligero de Bunin, un cuento de Bunin. Por ejemplo, esto que sea así, o caminaba por una carretera oscura y desierta que repercutía a los golpes de su bastón y olía ávidamente lleno de olores de otoño. La tierra era oscura, no había árboles, solamente masas oscuras y la sensación de algo denso y fresco. Aquí vemos una sinestesia poética. Lo que vemos es un dominio prodigioso de estilo por parte de Galina Kuznetsova, una similitud de su obra con la obra de Bunin, y vemos ya una completamente distinta personalidad. Mi objetivo fue enseñarles estos mitos. Aquí no podemos decir qué tiene de verdadero. Para mí, Galina Kuznetsova es su obra, son las nuevas relaciones que vemos en la correspondencia, porque por supuesto la correspondencia con Nina Berberova nos enseña muchas cosas nuevas. Su imagen de una persona espiritual, de qué manera diplomática omite algunos aspectos y se opone a varios comentarios racionales de Nina Berberova en cuanto a Bunin. Sabemos que era muy influida por la gente que la rodeaba y fue influida por Bunin, también por Marga Stepun. De eso dice Edenegera refiriéndose a la foto. Se dice que se parecen Marga y Galina. Pero por otro lado vemos que de manera consciente omite varios detalles, no escribe sobre Bunin, sino como su maestro. Nivela algunas dificultades y no es típico para ella descubrir toda la verdad. Y si no es una imagen encantadora, es complicada. Una imagen de la escritora que es su desarrollo en su vida difícil es una figura importante. Si vamos al prefacio al diario de Gras, de Demidova, en muchos aspectos Он шел посреди темного, пустого, звонко отзывающегося на каждый удар палки шоссе, и жадно nos нюхал permite ver воздух, que Galena полный Kuznetsova fue un сложных personaje muy осенних fuerte, запахов. Земля independiente. была очень темна, ветер Podemos todavía перемалывал только avanzar y темные ver en массы, ella ощущение чего-то una пустого и escritora светлого. Здесь interesante, такая синестезия, да, просто поэтическая. y То есть, ver конечно, hasta то, qué что мы punto видим, fue это diplomática y потрясающее una владение persona en constante Галины desarrollo. Кузнецовой Vemos que стилем, todo lo que это sabemos sobre una определенная persona схожесть ее es творчества с una elección de Пушкиным, hechos que nos dan los и investigadores вырисовывается совсем contemporáneos другая личность. То есть вот y моя los задача была investigadores вам que показать вот такую habían visto a las мифологию, personas которая, с mismas y a одной sus стороны, textos. как бы вот здесь нельзя сказать Me perdonan хаотичная. si he Галина dicho Кузнецова — это, cosas конечно, ее caóticas, творчество. pero no estoy Вот это segura новые de todo lo que взаимоотношения, he которые hablado. открываются ¿Por qué he изнутри empezado con Пушкина, estas потому что, конечно, correspondencias? Me parece переписка que algunas cosas с están Ниной sin Берберовой, она base. вызывает вот такое Por вот ejemplo, la притирание. idea И sobre понятно Mine по Journaux y письмам, esta насколько cuestión она femenina, lo душевный vamos a человек, llamar она así de проницательна, manera дипломатична до delicada, es un определенного poco exagerada. Por lo que hemos visto, las с mujeres таким, luchan contra наверное, las condiciones difíciles de la рациональным vida, la характером Нины soledad, Берберовой, y se высказанное penetran замечание по поводу emocionalmente Ивана Бунина. y crean este Вот мы campo de знаем те tensión факты, que которые puede говорят о llamarse том, amor что o она, puede llamarse Галина amistad. Кузнецова, Entonces, была lo под invito сильным a влиянием людей, no попадала в creer плен. las Она был interpretaciones под огромным baratas, porque влиянием hay una Бунина. gran cantidad Также она попала de esta manera под barata влияние sobre Марго Galina Степун. Kuznetsova. Но об этом Por говорит eso lo именно llamo a ver en сюжетная ella фотография, sobre как они todo una похожи. escritora Но тем не interesante, менее мы видим, una что она gran amiga de la сознательно, familia de Bunin, una умалчивая figura каких-то подробностях, что contradictoria она до que конца posee un nicho лично grande en el siglo de как бы в la этом plata. образе Es участвует. То есть interesante она leer su correspondencia моделирует con Nina какие-то Berberova, сложности. И, конечно, igual если человек que todo lo que бессмысленно se направо и publica por открывает, el то есть archivo de Leeds. вырисовывается
sobre Nina Безусловно, Берберова y otros он такой очень escritores. достаточно сложный, проникновенный, Es el constante conocimiento de su образ obra, su писательницы, diálogo, которая в lo своем que становлении podemos в своей saber, lo que непростой podemos жизни вдруг encontrar выделяет и en un texto. является такой важной фигурой. Y То есть, если предисловие yo Граскому creo que tienen que poner Нины especial Демидовой atención en los во textos. многом Vemos en Kuznetsova que es una figura muy во poética многом y это en Berberova предисловие, vemos que es una конечно, figura muy Нины racional, Демидовой, простите, во diplomática многом это y, предисловие как бы y su говорит о том, propio что mito, por la que во-первых, el Кузнецов responsable действительно очень cuando такой escribe La персонаж, negrita es mía, вот, и яркий, la независимый, cursiva es mía, то más как мы bien, можем pойти дальше es и ella la que elige как los большую hechos. писательницу, ¿Y qué derecho tenemos интересную nosotros писательницу. a Ну и iluminar más насколько las она ideas была, que ella omite если не porque no tiene ganas de дипломатичным, но hablar? вот таким как бы Si человеком tiene в alguna становлении. pregunta, То le есть мы видим, gustaría что preguntar все, что algo. мы знаем о человеке, по Ha большому sido счету, это interesante.